сейчас работает, да? Раз. Ветер стует на своду и не оставит конца. Когда придет пора оставить свободу, ты будешь стоять за себя. На самом деле ставить барьер — это не выход, но не это весна. Послушай в каждом предпосле молчание и психологический рост. Когда эти волны отступят, молись, чтоб выполнить план. Я не бегу по касательным, по мне бескорыстен обман. Иду по Невскому рано, ищу прозрения гордо, и в сознании края молитвы зрет террор. Странно все движется плавно, танцы отмечены в строй. В этом ином безумстве все мотивы только тобой. Но если верить пустыням, отмеренным нашим делам, то нужно жечь половину вечерей. Спасибо большое, группа «Слова и вещи».